Зараз я готовий приблизно на 80%. Це була досить серйозна травма, і мені потрібно ще трохи часу, щоб повністю відновитися. Можливо, через кілька тижнів я буду вже повністю готовий. Ми працюємо над захистом. Будівельник це команда, у якої всі гравці володіють хорошим квітком, тому нам потрібно добре стежити за підбираннями і максимально відпрацьовувати у захисті. після останніх поразок. Ми розібрали наші помилки, проаналізували те, що зробили не так, і відпрацювали це на тренуваннях. Психологічна обстановка в команді вже краща, і ми готові до бою. Дербі це завжди принципово, тому гра обіцяє бути цікавою, і ми сподіваємося, що цього разу удача посміхнеться нам, і ми зможемо виграти. На жаль, у мене немає можливості поїхати додому на різдво. У нас ігри в цей період. Але до мене у гості на 10 днів приїде моя родина, і ми зможемо провести цей святковий час разом. Ну, во-первых, это игра. Кто-то выигрывает, кто-то проигрывает. Нам не хватило в этих двух играх, ну, наверное, прежде всего, это концентрация в защите, то, что много мы ошибок сделали именно в защите. Где-то неубедительное было нападение, но если команда строит свою игру о защиты, и мы провалимся в этом компоненте, то, конечно, появляется проблема. Но мне порадовало в игре с Азовым Машем. Мы, опять же, нащупываем свою игру и в нападении, и в защите. Были ошибки, были какие-то нелепые ситуации, которые я могу объяснить, но игра уже прошла, и нужно забыть и сделать выводы в дальнейшем. Но Проиграв много за Умашу, мне э, больше понравилась эта игра, нежели за по качеству игры. Провалили какой-то один момент, но в целом игра была э, более-менее качественная. Но меня опять же не удовлетворяет... Э, Пока на данный момент не удовлетворяет качество некоторых игроков и, и команда в целом. По поводу предстоящей игры я думаю, что мы выйдем из этого состояния, которое у нас сейчас есть. У каждой игры, у каждой команды есть спады, подъемы. Поэтому я думаю, что мы выйдем из этого, и все, все у нас получится. Это игра, опять же. И в... «Когда бы мы не приезжали, есть болельщики. Кто-то шум, более шумный, кто-то менее шумный, но они есть и дают свою, позитив своей команде, может быть, негатив команде соперника. Но поэтому я на это не заостряю внимания. Нам самое главное – найти свою игру. А вы увидите. увидите. Я сейчас ничего не буду говорить» нам нужно играть свой баскетбол, который мы умеем и, и хотим играть. Поэтому игра, игра все растает на свои места.